То есть нет другого способа, как печени выводить из себя токсины, как через желчь. И если мы с вами наладим работу печени по вот этим ступеням, то это и можно назвать очищением печени. И специально для вас я составил сбор, который будет восстанавливать работу клеток печени. Второе, что очень важно учитывать при работе с печенью, это употреблять сорбенты. Друзья, я всех рад приветствовать. Меня зовут Евгений Козлов, я практикующий доктор китайской медицины, фитотерапевт, нутрициолог. И тема нашего сегодняшнего видео – как почистить свою печень. Это один из самых актуальных запросов, который я увидел в комментариях к прошлым видео. Это одна из просьб всех моих подписчиков, чтобы рассказать, как же работать с печенью, как ее можно очистить. Так вот, в этом видео мы с вами разберемся, как же восстановить работу своей печени. Я дам реальные рецепты, конкретные препараты, конкретные сборы, как мы можем уже здесь и сейчас начать работать со своей печенью. Итак, поехали! Хотелось бы начать с того, что термин «очистить свою печень» он в корне неверный. Да, это так. Многие представляют себе печень как какую-то губку, которая впитывает в себя все шлаки, токсины и вредные вещества. На самом деле все по-другому. Давайте разбираться в анатомии. Печень – это орган, который находится в правом подреберье. И печень является одним из самых главных детоксикационных органов нашей системы. То есть через печень постоянно циркулирует кровь 24 часа в сутки. И именно в печени происходит очищение крови. Каким же образом это происходит? Печень не является какой-то губкой или не является какой-то мембраной. Печень состоит из клеточек, которые называются гепатоциты. И в этих клеточках происходят фазы детоксикации. Этих фаз две. Первая фаза детоксикации и вторая фаза детоксикации. Цель сегодняшнего видео – это не углубляться в биохимию, она очень сложная, и мне нужно еще тогда одно видео записать для того, чтобы это более целостно рассмотреть. Самое главное, что вам нужно понять, что на уровне клеток печени происходит разложение, метаболизм сложных веществ в более простые. То есть, когда через кровь в печень поступают какие-то токсины, яды, аллергены, непереваренные продукты или продукты воспаления, все это печень переводит в более простую форму. Если человек это понимает, то уже выстраивается дальнейшее понимание, как печень работает. Дальше клеточки, которые называются гепатоциты, они синтезируют желчь. И именно через желчь выходят все токсины. Сейчас вы на экране увидите строение печени и увидите то, что внутри печени есть так называемые печеночные протоки. Их в печени очень много, и через эти протоки выходит желчь из клеток печени. То есть единственный способ печени вывести токсины, которые прошли стадию метаболизации, метаболизма, это печеночные протоки. То есть нет другого способа, как печени выводить из себя токсины, как через желчь. Поэтому, если вы это понимаете, у вас сразу будет складываться понимание, как на самом деле восстановить свою печень, и то, что ее очистить, как неким ёршиком, невозможно. Для того, чтобы восстановить работу своей печени, нам нужно учитывать несколько вещей. Первое. Нам нужно восстановить работу клеток печени, которые называются гепатоциты. Если эти клетки печени будут хорошо работать, исправно выполнять все свои функции, тогда они будут те яды, те токсины, которые поступают внутрь нашего организма, очень быстро преобразовывать и мгновенно выводить желчь. И дальше эта желчь уже будет поступать в желчный пузырь и уже из желчного пузыря выходить в пространство кишечника. Соответственно, первое, что мы должны сделать, нормализовать работу клеток печени. Второе. Выход токсинов зависит от того, какого качества желчь синтезируется, насколько она концентрированная и насколько она текучая. Представьте себе такую картину, что если у человека желчь очень вязкая, густая, то, соответственно, эта желчь будет вытекать очень медленно, и печеночные протоки будут закупориваться. Да, действительно это бывает, это, к сожалению, мы не можем посмотреть на УЗИ. УЗИ вот эти печеночные протоки не показывает, но с возрастом и при неправильном образе жизни это приводит к закупорке печеночных протоков. Поэтому второе, с чем мы должны работать, это с качеством желчи. Чем более качественная желчь, чем лучше она оттекает, тем лучше все токсины покидают наш организм. Третье, с чем мы должны с вами работать, это с оттоком желчи из желчного пузыря. Про желчный пузырь мы уже говорили в прошлом видео, рекомендую его посмотреть. Сам желчный пузырь из себя представляет мышечный мешочек, в котором накапливается и концентрируется желчь.
И у многих пациентов, которые ко мне приходят на очные приемы или на онлайн-консультации, есть проблема с застойными явлениями в желчном пузыре. То есть желчь банально плохо оттекает из желчного пузыря. Соответственно, это приводит к тому, что токсины своевременно из печени не выводятся. И это уже ведет к процессу интоксикации. И если мы с вами наладим работу печени по вот этим ступеням, то это и можно назвать очищением печени. И я надеюсь, теперь вы поняли, что печень не является какой-то губкой, да, какой-то тканью, которая в себя накапливает токсины. Токсины накапливаются в лимфатической системе, токсины отлично связывают жировая ткань, токсины могут циркулировать по нашему кровотоку, но токсины в печени не накапливаются. Это самое главное, что я хотел до вас донести. Если вы понимаете, как работает печень, тогда вам будет и понятно, как же ее очистить. И есть еще один очень важный нюанс, который, к сожалению, не учитывают гепатологи современные, но учитывают многие натуропаты, нутрициологи, фитотерапевты, доктора аюрведы и китайской медицины. Здесь есть один нюанс, который заключается в том, что для того, чтобы работала печень, для того, чтобы она хорошо выполняла вот эти все метаболические превращения из сложных, да, веществ в простые, у человека не должно быть дефицитов. И если у человека есть дефициты витаминов группы В, если у человека есть дефицит витамина Е, витамина С, то печень нормально работать не будет. Все биохимические реакции, которые там происходят, они просто будут идти неполноценно. Поэтому, когда мы работаем с очищением своей печени, мы обязательно работаем с темой дефицитов. Если мы это все включим в одну систему, тогда мы действительно сможем свою печень оздоровить и сделать так, чтобы она нам прослужила максимально долго. А теперь, разобравшись в базовой анатомии и в базовой физиологии, мы с вами поговорим про те меры, которые мы уже можем начать применять для восстановления вашей печени. Итак, первое, самое главное. Чисто там, где не мусорят. И для того, чтобы разгрузить работу вашей печени, нам нужно просто перестать мусорить. Чем более неправильно мы питаемся, тем печень будет хуже работать, потому что на печень идет очень большая нагрузка. Поэтому во время очищения печени мы меняем свой рацион. На время отказываемся, как минимум на время, от алкоголя полностью, от сигарет. Убираем из рациона быстрые углеводы, пироженки, мороженки, тортики, все то, что вы очень любите есть. На время мы убираем все хлебобулочные изделия и всю химическую еду, то есть той, которая в природе не существует. То есть все, что содержит красители, усилители вкуса и подобные химические ингредиенты. Для того, чтобы начать детоксикацию печени, для того, чтобы снизить токсическую нагрузку на печень. И после этого мы уже можем вторым пунктом добавлять вот что. Я, будучи фитотерапевтом, постоянно использую травы для восстановления печени. И специально для вас я составил сбор, который будет восстанавливать работу клеток печени, который будет способствовать хорошему оттоку желчи и который будет снимать спазм с протоков печени, да, то есть с печеночных протоков и с протоков желчного пузыря. Также этот сбор будет дополнительно выводить все токсины и усиливать перистальтику, для того, чтобы токсины более усиленно выходили из нашего организма. Сейчас я вам продиктую рецептуру сбора и расскажу, как его пить. Также рецептура сбора будет обязательно продублирована ниже под видео, для того, чтобы вы этот рецепт не забыли. Итак, для сбора нам понадобится ромашка аптечная 30 грамм, мята перечная 30 грамм, корень одуванчика 15 грамм, тысячелистник 30 грамм, подорожник 30 грамм и трава зверобоя 40 грамм. Данные травы вам нужно будет смешать в указанных граммах, да, то есть в указанных соотношениях в одном пакете. Их нужно будет хорошо перемешать, и после этого мы можем употреблять наш чудо-сбор, который будет регенерировать, восстанавливать работу нашей печени. Данный сбор я рекомендую пить не менее 45 дней, для того, чтобы он полностью отработал, и пить его нужно будет по такой рецептуре для взрослого человека. Мы берем утром 1 столовую ложку, разводим на 0,8 литра кипятка, настаиваем час, потом процеживаем, процедить это значит убрать жмых, и выпиваем данный сбор за 3 приема. Утром натощак, в обед и вечером за 10-15 минут до еды. Сбор стараемся пить теплым. В этом сборе я все учел, он является полноценным. Самое главное, чтобы вы по месту жительства нашли качественные травы. Хочу вас предупредить о том, что качественных трав в аптеке найти невозможно. В аптеке, к сожалению, продаются очень некачественные травы, поэтому ищите специальные фитоаптеки
специальные фитомагазины, где можно купить хорошее сырье. Ну вот я, например, будучи жителем города Москва, могу порекомендовать фитоаптеку Гордеева, там достаточно хорошее качество сырья, и именно там можно спокойно брать сырье, и мы вот точно будем понимать, что это сырье сработает, что оно подействует и поможет вашей печени полностью восстановиться. Следующий ингредиент, который мы с вами подключим, это расторопша. Это очень известное гепатопротекторное растение, то есть растение, которое восстанавливает работу клеток печени, от которых, собственно, все и зависит. Это растение очень известное в кругу фитотерапевтов, натуропатов, и в данном случае мы будем использовать семена расторопши. Прошу вас обратить внимание, что мы будем использовать не широт расторопши, а семена расторопши. Покупаете хорошие качественные семена расторопши, и вам нужно будет их измельчить на неделю вперед. Правильно их употреблять таким образом. Вы будете употреблять их 2 раза в день в измельченном формате. То есть будете употреблять их утром и вечером по 1 чайной ложке за 30 минут до еды. То есть чайную ложку утром и чайную ложку вечером. Мы на неделю намелили, выпили, потом опять намелили. Мы это делаем для того, чтобы полезные вещества не успели все уйти. Потому что если вы намелите на месяц, то за месяц полезные вещества будут уходить. Обратите на это внимание, это очень важно. Расторопшу испокон веков используют для лечения жирового гепатоза, для лечения цирроза, для детоксикации печени. Поэтому это чудо-семена, которые работают потрясающе и стоят недорого. Они вам точно помогут. Третий способ, который мы обязательно подключим в нашу схему, это отвар овса. Этот чудо-рецепт мне рассказала одна из моих коллег, это старая бабушка-фитотерапевт, которая лечила большое количество пациентов, и она мне эту историю рассказывала на примере заключенного, который только что вышел из тюрьмы, у него был очень сильный гепатит, у него был очень сильный асцит, и она ему печень полностью восстановила отваром овса. Как его готовить? Достаточно просто. Мы на ночь берем термос примерно объемом 0,8 литра, и на данный объем мы берем 5-6 столовых ложек овса в шелухе. Обращаю на это внимание. Заливаем все это кипятком и ночью настаиваем. Дальше в течение дня потихонечку все это за 3-4 раза мы выпиваем, соответственно, в тепло-горячем виде, поскольку это было в термосе. И могу сказать, что отвар овса очень хорошо и снимает интоксикацию с лимфатической системой и, конечно же, восстанавливает печень. Я этот рецепт тоже использую для своих пациентов при онлайн-консультациях, при очных консультациях, и он себя очень хорошо показал. Тем более овес у нас находится в доступе, его несложно купить, поэтому тоже рекомендую обязательно овес подключить к общей схеме восстановления печени. Следующее, что мы подключаем с вами, это аюрведический препарат, который называется Livomap. Это очень старый аюрведический препарат, который многие доктора используют. Это препарат как восстанавливает работу клеток печени, так и восстанавливает текучесть желчи. Мы его употребляем тоже курс, это 45 дней, пьем по 2 таблеточки 2 раза в день до еды. Препарат отлично себя показал тоже при лечении жировых гепатозов, циррозов, застойных явлений в желчном пузыре и для нормализации в общем и целом всей гепатобилиарной системы, то есть системы печени и желчного пузыря. Дальше мы подходим к очень важной теме, которая называется дефициты. Да, как мы уже с вами выяснили, дефициты витаминов, микро-макроэлементов тоже будут очень сильно сказываться на работе нашей печени. Конечно же, тут мне уже нужно индивидуально смотреть каждого пациента, что у него по анализам, и дальше уже все корректировать. Но, в общем, я хотел бы дать рекомендацию, что во время курса детоксикации печени рекомендую включить максимальное количество зелени, максимальное количество ягод, фруктов, овощей для того, чтобы брать витамины из живой еды. Либо, если у вас есть доктор или вы сами разбираетесь в анализах, вы можете сдать анализы на витамины группы В, на медь, на цинк, на магний и посмотреть, что у вас находится в дефиците. Это тот самый минимум, который хотя бы нужно сдать. Посмотреть, что у вас находится в дефиците и начать их восполнять. Потому что если даже человеку не будет хватать какого-то элемента, то печень, конечно же,
так сильно уже метаболизировать токсины не сможет. Вообще говоря про печень, на нее влияет очень много внутренних органов, и на нее влияет и лимфатическая система, и кровеносная система, и кишечник. И тем людям, которые хотели бы комплексно и целостно разобраться со своим здоровьем, я создал специально свой авторский курс, который называется «Перезагрузка», где мы в течение 16 дней работаем практически со всеми системами организма. Это и кровеносная система, и лимфатическая система, и печень, и желудок, и поджелудочная железа. Участники, которые прошли данный курс, придерживаются специального меню, которое я разработал, употребляют специальные сборы, фитопрепараты, БАДы, делают специальные упражнения, детоксикационные ванны. И все для того, чтобы восстановить работу своего организма. Результаты очень разные. У кого-то восстанавливается полностью кожа, уходит кожное заболевание, у кого-то уходит лишний вес, у кого-то начинают лучше расти волосы, ногти, нормализуется давление. Уже не 100 людей прошла данный курс «Перезагрузка». На текущий момент его можно пройти на тарифе самостоятельный. Если вам интересно этой темой позаниматься, то ссылочку на курс «Перезагрузка» я оставляю внизу под видео. Проходите по ссылке, там будет более подробная информация. Ну и, конечно же, есть дополнительные методы, которые нужно обязательно подключить при работе с печенью. Первый метод называется висцеральная терапия. Это определенный массаж внутренних органов. Для него вы можете найти либо специалиста в своем городе, где живете, для того, чтобы он отработал руками зону печени, желчного пузыря, кишечника, либо начать делать самомассаж. Как делать самомассаж? Возможно, я со временем сделаю видео на YouTube, либо пока можете самостоятельно поискать видео моих коллег, как правильно заниматься самомассажем внутренних органов. Второе, что очень важно учитывать при работе с печенью, это употреблять сорбенты. Почему? Дело в том, что с процессом усиленного желчеотделения выходит огромное количество токсинов. И если человек не будет употреблять сорбенты при детоксикации печени, это просто приведет к таким симптомам, как головная боль, слабость, апатия. Ну, то есть все симптомы интоксикации будут. Какой же сорбент я рекомендую? Я рекомендую сорбент, который называется аминосорб. Этот сорбент сделан из хитина, и он достаточно легко ищется в интернете. Я рекомендую его употреблять весь детоксикационный курс по столовой ложке, разводя в стакане теплой воды на ночь. Этого будет достаточно. Тогда у вас не будет побочных эффектов при лечении и восстановлении печени. Обращайте на это внимание, поскольку многие мои коллеги назначают разные курсы очищения печени и по каким-то причинам сорбцию не делают. Вот, теперь вы знаете про это, теперь вы уже образованы и тоже будете делать именно таким образом. Конечно же, очень важно при занятиях с печенью вести активный образ жизни, много двигаться, заниматься спортом, зарядкой, для того, чтобы кровь и лимфа более сильно циркулировали и для того, чтобы желчь хорошо отделялась, выходила в просвет кишечника. Если вы все это делаете, то тогда вы точно получите результат. В рамках данного видео мы с вами разобрались, как на самом деле работает печень и что мы уже можем делать на начальном этапе для того, чтобы восстановить работу нашего любимого, милого органа, который занимается очищением 24 часа в сутки. Если вам интересно в целом разобраться, как работает весь наш желудочно-кишечный тракт, то специально для этого я создал вебинар, в котором рассказываю, как работают наши внутренние органы и как их восстановить. Как восстановить печень, желудок, кишечник, как вылечить дисбактериоз, как вылечить поджелудочную железу. Курс называется «Здоровье в твоем животе», и всю информацию про этот курс можно увидеть внизу под данным видео. Кому интересно, проходите по ссылочке. Данным материалом можно и нужно пользоваться. В нем сконцентрирован весь мой опыт лечения желудочно-кишечного тракта. Мои дорогие друзья, я надеюсь, вы воспользуетесь моими реальными практическими рекомендациями для восстановления своей печени. Обязательно к данному видео ставьте лайки, пишите комментарии, делитесь своими наблюдениями по восстановлению работы печени. Мне это тоже всегда очень интересно почитать. И с вами увидимся в следующих видео. Дальше видео записываться будут в том числе на те темы, которые вы просите в комментариях. Желаю вам хорошего, продуктивного дня. Пока-пока.